Вот так вам комфортно? Вот так отлично просто. То расскажите, будь ласка. О а чем? Ну, для чего тут собралось а, три сотни людей? Ну, мы отмечали праздник вчера здесь. Встречали старый Новый год. А сегодня у нас акция в поддержку принятия бюджета в Верховном Совете. Мы собрались здесь для того, чтобы поддержать Парламент принятии бюджета главного финансового документа страны, чтобы начались выплаты пенсионерам, учителям, врачам, улучшился инвестиционный климат в стране, никакая группа оппозиционеров не подораживала, не возбуждала и не терроризировала всю нашу любимую Украину и наш любимый город-герой Киев просто уже надоело. Поэтому мы здесь собрались, для того, чтобы очистить наши улицы, наши городов вот таких баррикад. Mm -hmm. То на разе вы хотите очищать вот место от баррикад, правильно я разумею? Пока только мы собрались поддержать принятие бюджета. Это наша основная цель. Еще вопросы есть у вас какие-то? Ну, представьте, пожалуйста. Зинченко Александр, комендант палаточного городка, площадь единения. Дякую, Павел Пожалуйста. Счастливо. Доброе. Ну, ось таким чином нас зустріли в Мар'їнському парку. Ви самі це бачили. Наразі виходимо з Мар'їнського парку, нас супроводжує Троє людей. Друзі, вас проводжу друзі. Да, можете про це розповісти? Так, нічого, що я буду вам розказувати. Mm — -hmm. Що ви мій друг. А ви звідки приїхали? А я звідси. Mm -hmm. Я з цього прекрасного міста. Mm -hmm. Як вас звуть? — Євген. Mm -hmm. Ходьте, будь ласка. От бачимо, що Херсонська сотня продовжує стояти. Як ми вже чули, очікують на координаторів. на Грушевского, далее продолжает стоять Беркут. Это же не Беркут. Это внутренние виска, да? Давайте запытаем их опцию. они выглядят довольно точно как Беркут, но на самом деле это провидцы. Внутренние виска, мы сейчас покажем, вот, что виска у нас есть в краю дома. Беркуты соединяются своей нашивкой видите, как от слова много зависит. Да, что сказали герпу, показал, что... ну, в сути, это не меняет. Сказали, что провокатор с партии регион, оказался не с партии Слово строительный материал нашел здесь. Это... в глаза, пожалуйста. Вы просто, просто светим в глаза, это очень раздражает. Друг. Мы вас не видим просто. Да. Друзья. Мы вас просто не бачим, вы слепы. Оргкомітет. А скажіть, будь ласка, це оргкомітет э, чого вам? Вже відповіли на всі ваші питання, друзі. Любить друзі. Ну от, така ситуація наразі був. Марининскому парку. Стоять вантажевки в милиции. Патриофарня милиция.